Дождь в лицо и ключицы, и над мечтами гром. Ты со мной приключился, как шторм с кораблем. То ли будет другое, я и знать не хочу. Разобьюсь ли о горе или в счастье влечу. Мне и страшно и весело, как тому кораблю. Не жалею, что встретила, не боюсь, что люблю.